ничего, мой хороший. Не пускай. Все, успокойся. Все, все, я знаю. Все, хороший. Хороший, мой хороший. Рассказал, все, молодец, молодец. Ты похвастался, что у тебя сын есть. Ну, чего? Пойдем? Ну, давай, пойдем. Скажи, не открывает. Тихонько, да я дверь-то открою. Вот засранец, а. Луша, Луш. Не хулигань, Луш. Луша. Сенька, она обижает. Сенька жалуется, обижает. Обижает. Ну все, успокойся. Видишь, она заступается, она не поймет. Сенька, Сень, выходи. Сень. Гонит Сень. Сень. Жизнь тяжелая семейная. Да, Сенька? Скажи, жизнь тяжелая. Ты попу отверни вот сюда. Попу отверни, да я пройду. Да я пройду. Да я пройду. Лушечка. Лушечка. Ай, ты моя хорошая Луша. Луша. Да спокойней, спокойней. Все. Молодец, Лушка. Молодец, хорошая Луша. Где у нас маленький? Вон у нас маленький. Скажи, я не такой маленький. Да, Лушечка? Умница ты моя. Ну, малыш, иди ко мне. Ну. А есть ты. Иди, иди ко мне. Иди, малышка. О, там еще кто-то. Вот, малышка. Ну, красавчик. Ай, ты красавчик. Ай, ты красава. Йохан. Сейчас получишь. Йохан. Пришел спроведнуть. Все, Йохан. Молодец, Лушка. Молодец, девочка. Ай. Ну, не бойся. Ну, видишь, не страшный. Лучше же, мама меня пустила же. Значит, все нормально. Правильно, правильно, нечего. Домой загнала. Видишь, хулиганье какое. Убежать хочет, а? Да, Лушка? Скажи, маленький еще. Ну, иди ко мне, иди, иди, иди. Луш, ну хватит их гонять, они не обижают. Не знаю, слушайте, он непонятного цвета. Ну, все-таки больше на маму он, наверное, будет, коричневый. Да?
Красавец, красавец. Он будет в маму коричневый, не серый вот, не. Да кто его знает? Не, мама. Ну, может быть, да. Мальчик в маму должен. А можно вот сюда, папина. Она вот стоит на всякий случай, как это. Она всех, да. Меня пропустила, а всех остальных гонит. Ну, молодец. Ты, говорит, зайди, а им нечего тут делать. А Йохан у двери стоит, караулит на улице, орёт. Меня, говорит, не пускают. А ты теперь можешь идти тут, мамка. Ну вот, мы кушаем. А чё печка не включена? А, наверное, на ночь выключили. В смысле, на день. Ага. Дверь-то открыта? Или закрыта была? Закрыта была. Вообще тепло, нормально. Привет.